Поехал, все. Даже в перчатках никому Мама, Настоящий, да, паровоз? Маши ему привет. Да, вот такой. Сейчас вон в тенек пойдем зайдем. Куда? Если мы сейчас туда не пойдем. А еще не. подержать? Маши. Да, Пойдем, папа.
ты передвинешь, и ты Во-вторых, Знаешь, где бы я сейчас... я тебя не вижу. Давай рюкзак возьмем, давай. Зачем? Что Стой, стой. Ну, что там тяжелого-то? Держу, а ты машешь. Держу, держу. Маши. Вот, машинисты лайки наберут. Пап, Ай, Дима! вот он едет. И газовый маневровый. Даже турбовой. Машина. О, какой, да? У нас такие есть. Пап, Ай, где? да, да, я вижу. Смотри, Вов, какой. Мы такой с тобой не видели в музее. Да, Да, не видели. да, видел как. Какой? Ты куда это? Воды по движению? Как тебя? На спал, встань. Зачем? Ты снимаешь жену, привет? Такие вот никогда не увидели. А внук-то